Наверняка у каждого мастера по лепке копится старая грязная глина, которая обычно складывается в пакет, в надежде, что когда-то пригодится. Но обычно этот пакет наполняется и глина там просто лежит без дела. На самом деле глина не самый дешевый материал, чтобы ее просто выбрасывать. И сегодня я расскажу 3 способа, как можно использовать старую глину в своих работах без потери качества. Оставайтесь до конца, вас ждет много полезной информации. Первый способ вам покажется даже немного абсурдным, но на самом деле глину порой достаточно просто хорошо перемешать. Я отобрала грязные кусочки красных оттенков и хорошо размяла до однородного цвета. Вот такой глубокий красный у меня получился. Никаких пылинок или ворсинок в нем вовсе и нет. Красивый цвет, который можно использовать в работе. Хотя вначале казалось это просто невозможно. Но давайте ради эксперимента сделаем то же самое с более светлой глиной и попробуем из этого слепить небольшой цветочек. Я отобрала более светлые грязные кусочки красных оттенков. Тут есть вкрапления и зеленого, и синего, и белого цветов. Разминаю ее в руках и потом раскатываю в ладошках до однородного цвета. Вот такой светло-красный у нас получился. Чтобы скорректировать полученный цвет, всегда можно добавить немного обычной глины. Теперь из этих 2 цветов сделаем градиент. Как сделать градиент, есть отдельное видео, ссылка в описании. Вот такой градиент у меня получился из глины, которую многие бы просто выбросили. Вот такой красивый цветочек можно сделать из отрезков старой глины. И главное, никакой магии, просто отберите нужные цвета и хорошо перемешайте. Если попадутся ворсинки и прочий мусор, аккуратно вырежьте их и снова перемешайте. Не выбрасывайте старую глину, она вам еще может пригодиться. Но возникает вопрос, а что делать, если глина совсем разных цветов и нельзя отобрать какой-то оттенок? Ее я тоже не выбрасываю. Сейчас я расскажу второй способ, как можно ее использовать. Я все же рекомендую любую глину перемешивать до однородного цвета. Хорошо размять глину просто необходимо для восстановления ее свойств. Я разогреваю ее в руках и смешиваю. Получился совсем непрезентабельный цвет, грязно-коричневый, и его очень сложно пристроить в какой-то своей работе. Чтобы было нагляднее вам показать эти 2 способа, я слеплю небольшие змейки. Вот такой головастик получился. Ссылка на детальный урок по лепке полноценной змейки есть в описании. Сначала затонируем ее втиркой. Это мелкая пыльца, которую используют в ногтевом сервисе. Обычно она переливается несколькими цветами и очень красиво блестит. Обращаю ваше внимание, что втирка наносится на незапеченную глину сухой кистью. Но не всегда в работе нам нужны такие переливающиеся детали. Поэтому второй способ покрытия глины – это сухая пастель. Пастель надо наносить сухой кистью на незапеченную глину. Этим способом мы можем превратить глину любого цвета в другой матовый цвет. Но стоит отметить, что грязную глину покрыть белым уже не получится. Все же это будет заметно. Вот такие у нас получились головастики из абсолютно, казалось бы, непригодной глины. Но есть еще один способ для самой ужасной части из ваших старых обрезков. Я опять же смешиваю ее до однородного цвета, чтобы вернуть ей эластичность и первоначальные свойства. Вот такого цвета детской неожиданности получился наш кусочек после полного его разминания. Такую глину можно использовать в объемном декоре как базу, например в лицах, в сердечках или в лепке животных.
Рассмотрим на простом примере сердечко. Слепим его из нашего шарика. А сверху накроем его плоским кусочком новой глины, нужного нам цвета. Таким способом мы сэкономим чистую глину и постепенно израсходуем старую. На качество изделия это никак не влияет. Главное, следите, чтобы не образовались пузыри воздуха между основой и накрывающей частью. Они просто выглядят некрасиво. Вот такое сердечко у нас вышло. С обратной стороны не все так презентабельно, как с лицевой, но эта сторона идет к кружке, либо по необходимости ее также можно накрыть чистой глиной и довести до идеального. Вот с такой глиной мы сегодня работали, и я показала вам 3 способа, как можно ее использовать в своих работах, без потери качества. Из нее можно сделать красивую брошку, текстурных змеек или других животных, или использовать в объемном декоре. Надеюсь, я спасла вашу старую глину и научила чему-то полезному в этом небольшом ролике. Ставьте лайк, если видео оказалось полезным, и пишите комментарии, если у вас остались вопросы. А может быть, вы знаете еще способы, куда можно пристроить старую глину. Делитесь с нами. Я буду рада вашей обратной связи и до новых встреч!